у нас есть вот такие замечательные отопительные экономичные каминчики. Что они из себя представляют? Дизайнерские штампованные элементы, наши стандартные, интегрированные в эту печь. Печь имеет полностью конвекционный корпус. То есть со всех трех сторон проходит конвекция и предотвращено инфракрасное излучение. То есть стенка не нагревается там до 300-200 градусов, а там 100-150 максимум. Вот. Идет прогон воздуха по всем зазорам. Спереди большое панорамное стекло. Также открываем. Стекло у нас на рамке, на нержавейке. Есть у нас регулировка подачи воздуха через стекло, через дверь. Классическая ручка. Зольный ящик, достаточно широкий. Чем хороша эта печь? Во-первых, она отапливает помещение хорошо, быстро. А во-вторых, здесь можно даже приготовить чугунный колосник и еще вторичный дожик. У нас тут есть вот отверстия. Их видно. Раз, два и здесь. Раз и два. Это вторичный дожик. Это зуб-отбойник. Вот его, если вот так вот видно. Зуб-отбойник. Канал дожига. Сюда можно поставить чугунок или же наслаждаться красивым горением огня. Это у нас комфорка. Здесь разогрев пищи идет. Патрубок у нас можно установить как сверху, так и сзади. Изначально в транспортировочном состоянии патрубок снят. Здесь заглушка. Заглушка там закрыта на термостойкий шнур. То есть два отверстия заглушены. Сейчас я покажу. Мы выламываем вот я вот так вот отогнул. Вот видите, да, там заглушечка есть. Вот она, на двух винтах. То есть изначально у нас и здесь стоят заглушки. В комплекте идет патрубок. И уже куда удобнее клиенту, туда он и устанавливает дымоход. Либо сразу вертикально, либо горизонтально. Вот. Это у нас вот так вот выглядит.